Меня вчера спросили, а ты ее любил? И знаешь, я недолго думал над ответом. Я промолчал, хотя на самом деле говорил, как говорил с тобой, гуляя до рассвета. Я промолчал, а в тишине гремел ответ. Так сильно, что внутри сводило вены. Я промолчал. И после слышу твое «нет». Я так молчал, что содрогались стены. И если в повести любовь побила зло, навеки смертным подарив свободу, то жизни, друг мой, мне не повезло, я без нее живьем уйду под воду. Хотя б знаешь, что теперь искать. Спасибо и на том, как говорится, чтоб так же громко смог я помолчать. И так по-настоящему влюбиться.